важно. Да. Знаешь, какая сторона была? Готов? Ребята, ты снимаешь? Да. Ребята, готовы? И начали. Ну, теперь руки пускай, Дов, не гони. Руки пускай, пускай руки. Повеси нас. Ну, молиться на самом деле, во всем турнике делали. Да ну, блядь, просто не... Да, да, Ну, я, короче, делал на самом деле нормально. Туда... А? Что пойду? Так я серьезно. Да? Сука. Добрый день, так сказать. Мы сейчас находимся в Репках, в Репинском районе. Подожди, у нас проходит чемпионат по долбобузе на мотоциклах. Сейчас стартует наш единственный, сука, участник. Давай, пойдем. Ух ты. Пиздец, пята. Краник открыть. Хуя, да. Давай, давай. Вот он.